Сегодня, значит, заметил, что у меня какой-то дизельный звук появился в передней части мотора. Эм, Сначала было подумал на клапан, но так как у меня это возможно, почему? Потому что клапан первый клапан первого цилиндра, он постукивает на горячую. Когда, значит, двигатель прогревается, более-менее начинает алюминий немножечко расширяться, и у меня одна из шпилек, которая держит ось коромысел, она, значит, прокручивается. Вот, и она немножко начинает гулять, и, соответственно, появляется цокот характерный. Но этот звук, он дизельный такой, глухой и не звонкий, такой как бы. Вот, и я, скорее всего, склоняюсь к тому, что это бакелитовая шестеренка. Либо она прилетела, либо скоро прилетит, либо крепление там каким-то образом пострадало, и, короче, шестерня, ну, у нее появился какой-то люфт. То ли осевой, то ли продольный, то ли поперечный, я не знаю. В общем, блядь, при этом характеристики автомобиля не поменялись. То есть, как бы, блядь, машина как разгонялась, так и разгоняется, никаких затыков, запинок нету, она просто стучит и все. Причем это очень хорошо слышно. Вот я сейчас заведу автомобиль. Пардон. Но это я уже немножко поднакрутил винты качества, потому что убавил количество оборотов, чтобы лучше было слышно саму шестеренку. То есть, чтобы звук двигателя работающего не заглушал звук шестерни. Даже ее отсюда уже немного слышно. Откуда-то оттуда идет этот глухой стук. Значит, пора менять шестеренку. Ну и шелестеть немножко генератор. И клапан первого цилиндра тоже постукивает. И четвертый, по-моему, тоже. То есть, как бы, с ростом оборотов числа оборотов как бы ничего не меняется. Она как стучала, так и стучит. Ну, в общем, вердикт такой. Надо заниматься шестеренкой. Вот. Такая вот нежданная болезнь.